Будьте первыми. Обсудите главное. Формат 71. И это правда, формат 71. Наша заставка не обманывает. У микрофона Владимир Комаров, за звукорежиссерским пультом Лилия Русакова. Сегодня будем говорить о медицине. И кто смотрит нашу трансляцию, тот может увидеть, что рядом со мной люди в белых халатах. Причем и символически, потому что это врачи, и буквально, потому что люди реально в белых халатах находятся у нас в студии. Кто же эти люди? Николай Олегович Горохов, врач-травматолог-ортопед медицинского центра «Консультант», а также Анатолий Алексеевич Степанов, заведующий отделением лучевой диагностики, врач-рентгенолог высшей квалификационной категории, врач ультразвуковой диагностики, также медицинского центра «Консультант». И своих гостей я приветствую. Здравствуйте. Здравствуйте. Сегодня для того, чтобы подключить к нашей беседе наших слушателей, у нас будет работать телефон 56 90 50. Также вы можете свои сообщения, вопросы по теме, нежелательно, обязательно по теме, вы можете присылать на номер 89107-73-773. Поэтому, если есть профессиональные вопросы к докторам, пожалуйста, задавайте, это будет приветствоваться. Ну, а пока мы тоже начнем без слушателей, позволю себе задать вопрос. Дорогие гости, мы-то привыкли, что травматолог – это тот человек, который, собственно, лечит ушибы, переломы и прочие дела. Но так вот, немножечко подготовившись к программе, посмотрев квалификацию, посмотрев перечень различных заболеваний, которые лечат врачи-травматологи, ортопеды, да, и те манипуляции, которые проводят врачи-рентгенологи, я понял, что гораздо больший спектр, чем мы себе представляем. И давайте поговорим вот о ваших профессиях. То есть, доктор, какова твоя профессия? Да, в чем она заключается? С каким спектром заболеваний приходят пациенты? Что они хотят от вас? Кто начнет? Давайте с Николая Олеговича начнем. С врача-травматолога, ортопеда. Ну, к нам, как травматологам, приходят в основном, конечно, пациенты с травмами, да, а как к ортопедам... Не без этого, да? Да. А как к ортопедам, соответственно, приходят пациенты больше ортопедического профиля. Почему-то пациенты привыкли думать, и, наверное, просто они не знают, что травматолог-ортопед – это одна специальность, да, то есть это один врач, который лечит не только травмы, но и ортопедическую патологию. Больше скажу, что не все понимают, что такое ортопед. Вот да. Кто это? Давайте тоже это объясним для тех, кто не знает. Ортопед – это доктор, да, то есть врач, который, по сути дела, лечит уже заболевания опорно-двигательного аппарата, да, вот, и последствия травм. Ну, а травматолог, тут как бы все просто и понятно. Это от слова травма, да, поэтому здесь… Помощь по горячим следам, да? Да, по большому счету. Кстати, вот заболевание, да, значит, это не только в результате травмы происходит, но еще и что-то, какие-то заболевания, да, которые приводят к этому. Да, совершенно верно. То есть, на самом деле их очень много, да, то есть тут, если перечислять, этого долго. Но мы этого еще коснемся, чтобы у нас Анатолий Алексеевич не скучал. Но тут, наверное, для слушателей, больше конкретики, да, то есть человек, который занимается лучевой диагностикой, рентгенолог, все понятно, необходимо сфотографировать ушибленную руку, например, ногу, или тоже есть нюансы и спектр гораздо шире? Обыватель воспринимает чаще всего рентгенолога как того человека, кто заводит вас в комнату, говорит: не бойтесь, тут безопасно, убегает, закрывает за собой тяжелую дверь, металл весь и говорит вдохнуть и не дышать, да. Угу. Нет, это на самом деле средний медицинский персонал, кто непосредственно производит снимки. Задача рентгенолога – проконтролировать работу среднего медперсонала, оценить изображения, которые были получены, удостовериться, что качество их подходит для решения конкретной диагностической задачи, и выдать заключение по результатам исследования, сориентировать, к какому клиническому специалисту есть смысл обратиться по результатам исследования, либо рекомендовать другое диагностическое исследование. Вот, тут квалификация специалиста в том заключается, грамотно прочесть сфотографированное. Мало того, сделать описание. Специальности называется рентгенолог. А у нас специалисты-рентгенологи все мультимодальные. Что это значит? Вот что это значит? Что один врач владеет и классическим рентгеном, и компьютерной томографией, и магнитно-резонансной томографией.
либо комбинациями этих всех трех вариантов. У нас почти все мультимодальные специалисты. Ну и поэтому вопрос отпадает, почему сегодня в гостях вы вместе пришли, потому что наверняка вам очень часто приходится обращаться друг к другу, да, и, соответственно, то есть для того, чтобы грамотно назначить лечение, необходимо сделать снимок, описать его, ну, в общем, поэтому и такой тандем сегодня здесь у нас. Да, ну а с чем, если так вот говорить, с чем сталкиваются туляки? Ведь вот, кто бывал в травматологическом пункте, да, тот картину себе представляет достаточно ярко, чего только нет и чего только не бывает. Но вот в центр также приходят люди иногда с удивительными, скажем так, симптомами, да, вот что-то такое, либо все достаточно стандартно, да, и это, в принципе, такой достаточно стандартный и прогнозируемый, достаточно привычный для вас спектр травм, которыми подвержены люди, живущие в городской действительности. Ушибы, переломы, да? Ну, как бы люди приходят с разной патологией, да, даже учитывая то, что они записываются к нам предварительно, да, то есть существует... Прогнозировать травму нельзя, да? Да, то есть существует колл-центр, да, который как бы также отслеживает все это, принимает звонки, уже дальше записывает под специалистом, да, но все равно люди приходят с очень разной патологией, как бы мы никому не отказываем, принимаем, даже если пациент, бывает такое, что он не с нашей патологией, мы все равно его смотрим, консультируем и направляем к нашим коллегам-специалистам. То есть здесь как бы, ну, я считаю, не должно быть такого, да, что если это там не травма, да, то вы не... До свидания, приходи. Да. Нет, мы всех принимаем. То есть здесь, ну, вот, кстати, в центре я сталкивался, когда давно его посещал, что я пришел к неврологу, он меня записал к другим специалистам. И, собственно, это замечательно, что человек высокого профиля, который еще понимает, что тут необходимо вмешательство и помощь других консультация других специалистов, узких докторов в этом отношении. Но, может быть, стоит разобрать, наверное, одну из самых страшных травм, и часто мы слышим о том, что, например, у кого-то родственник, зима, упала, женщина, вот как-то, мне кажется, это больше, наверное, женщинам свойственно такие травмы тазобедренного сустава, когда человек после такой травмы часто лишается возможности ходить, нормально передвигаться. Вот тут это только лишь в результате травм происходит, либо еще и заболевание приводит к тому, что возникает такая проблема? Ну, если как бы рассматривать... Вообще про тазобедренный сустав говорить. Ну, да. Если рассматривать как бы круг пациентов, да, то пожилые пациенты, естественно, это заболевание, да, то есть здесь не высокоэнергетическая травма происходит, то есть это травма чаще всего падения с высоты собственного роста, да, вот, и в результате этого происходит перелом шейки бедра чаще всего. Вот. Это связано с остеопорозом. То есть основное, конечно, заболевание – это остеопороз. Вот, да, вы правильно сказали, что пациенты в основном женского пола, да, так как у женщин в постменопаузу происходит уже нарушение обмена кальция, вот, да, и у них более выраженный остеопороз, нежели у мужчин. Вот, но мужчины это еще, тоже. Наверное, физиологические особенности организма, да, строение тела. Ну да, тоже как бы, да, здесь это все играет. Вот. Что касаемо молодых пациентов, да, то здесь уже, соответственно, высокоэнергетическая травма, вот. Также происходит перелом шейки бедра, но это уже такие достаточно серьезные травмы, и в основном это сочетанное повреждение. То есть это не изолированная травма, а сочетанная. А это как понять? Если просто объяснять, да, изолированная травма – это только перелом шейки бедра, а сочетанное повреждение – это может быть и сотрясение головного мозга, и перелом шейки бедра, и травма легких. То есть целый комплекс? Да, целый комплекс, да. Понимаю. Так, а вот теперь про, собственно, диагностику с помощью различных исследований. Вы перечислили действительно большой комплекс, такой, скажем так, мультимедийный. Это и магнитно-резонансное, да, и много-много всего. Вот в чем отличие, когда назначается тот или иной метод исследования, в чем, собственно, прикладное значение того или иного метода и какой может быть более передовой,
Вы уж меня простите за дилетантские вопросы, я это все на все это смотрю с позиции человека далекого от профессии врача и рентгенолога. Поэтому иногда буду видеть улыбку на вашем лице, когда я задаю тот или иной вопрос. Классический рентген не просто так называется классическим, ему уже много лет. Технология выработана, но это чаще всего первое исследование, с которым сталкивается пациент после приема травматолога-ортопеда, либо по каким-либо причинам, чаще всего начинаться будет все с него. Компьютерная томография и МРТ чаще всего уже следующие методы, но бывают исключения. Компьютерная томография и МРТ автоматически дают нам больше информации, чем рентгенография, и если врач подозревает, что дело серьезное, может назначить как один из этих методов, так и комбинацию. У нас в центре есть специальные методики, когда мы проводим одновременно эти исследования, получаем максимальную информацию за один приход. Анатолий Алексеевич, вот пациента. Такая формулировка, как лучевая диагностика, некоторых может смущать. Лучевая, облучение. Стоит ли вот этого бояться? Нет, даже законодательно регламентируются только профилактические исследования, а профилактические исследования – это маммография и флюорография. Вот там есть доза, больше которой не следует набирать, в кавычках, но ее очень сложно набрать. А все, что касается диагностических исследований, каких-то критериев, которые бы ограничивали эту дозу, просто не существует. А магнитно-резонансная томография в принципе не имеет лучевой нагрузки, он хоть и лучевой метод исследования, но лучей там никаких нет. И он абсолютно безвреден, МРТ назначают в том числе и детям в утробе матери, так что… Ну, а преимущества, кроме информативности, есть вот какие-то, может быть, физиологические даже моменты? Вот, например, там ногу можно сделать, там, МРТ ноги, а вот там компьютерную томограмму нельзя, или как-то, опять же, я с точки зрения дилетанта это все рассматриваю, но мне кажется, это тоже полезно знать пациентам, которые… Если по-простому, все, что касается костных структур, для оценки служат классический рентген и компьютерная томография. Компьютерная томография – это очень навороченный рентген, который позволяет получить полипозиционное изображение, полипроекционное, 3D-модель построить и рассмотреть все со всех сторон. Классический рентген ограничен двумя проекциями. МРТ чем хорош? То, что мы уже хорошо видим мягкотканные структуры, связочный аппарат. Иногда мы не можем сделать выводы, если там перелом, например, и тогда мы уже прибегаем к вышеперечисленным методам. Поэтому чаще всего происходит комбинация, например, рентген плюс МРТ, либо компьютерная томография плюс МРТ, вот, чтобы получить максимально полную информацию. Понимаю. И вот после проведенных исследований, после того, как вы прочли снимки, описали их, и по назначению вы отправляете уже к Николаю Олеговичу, да, и вот если мы вернемся к разговору о тазобедренном суставе, насколько это, опять-таки, сложная процедура для человека, ну и потом уже к Николаю Олеговичу вопрос, насколько, собственно, в настоящее время в современной нашей действительности есть эффективные методы лечения. Насколько… Ну, вначале, насколько это, во-первых, сложно для пациента провести такое обследование, там, во-первых, некоторые боятся там определенных болей, которые могут, там, есть ли какие-то неудобства. Например, вот когда компьютерную томограмму или МРТ проводят в головной области или шейной, то есть человека засовывают в такую капсулу, где у него может развиться какой-то шок, клаустрофобия, и нужно будет нажать вот эту самую грушу, чтобы вызвать на помощь медика. Здесь, я как понимаю, таких сложностей не возникает. Ну, что касается опорно-двигательной системы, конкретно тазобедренного сустава, ногами в аппарат мы заезжаем, даже у кого есть клаустрофобия, то обычно он ее там не испытывает. Единственное ограничение – это вес пациента. И даже его параметры, скажем так, потому что вес 200 кг может иметь человек разного роста. Да, да. Важно вместиться еще. Вот.
Сейчас таких аппаратов нет, да, таких, скажем так, которые могли бы позволить любому пациенту провести такое обследование? Я бы ориентировал на 140 килограмм. Все, что выше, там уже сложно. С рентгеном попроще, там уже более свободный подход. И вот в случае с тазобедренным суставом это, наверное, обязательная штука, да? Без потому что снимка это сложно. Часто самая широкая часть тела. Вот поступает пациент к вам, или, может быть, наоборот, к вам поступил, вы направили на снимок, поняли, в чем дело. Как действительно лечить эту штуку? Почему спрашиваю? Ну, потому что это, наверное, очень распространенная и насущная проблема. То есть вылечить, ну и провести какие-то определенные манипуляции для того, чтобы просто там сросся перелом руки, гораздо проще. И тут мы, конечно, об этом поговорим, наверное, сегодня, но не в такой большой перспективе этот разговор был запланирован, потому что тут все как-то понятно. Положили гипс и все, и ходи, чуть-чуть неправильно срослось, сломали, заново ходи. Ну, такое бывало, по крайней мере, раньше. Здесь же это очень такая, ну, наверное, и область, где сложно все срастается. Это не рука, это не конечность, это, ну, чего я рассказываю? Вы лучше рассказывайте, а то я на себя роль врача вдруг взял. Ну, если рассматривать травмы, да, тазобедренного сустава, то здесь есть некоторые градации по возрасту, да, и переломы шейки бедра в более молодом возрасте, где-то до 70 лет, мы стараемся все-таки синтезировать, чтобы он сросся. Хотя переломы шейки бедра срастаются, конечно, плохо, да, ввиду анатомического строения, то есть особенности строения тазобедренного сустава. Вот. Что касаемо пациентов после 65, да, то есть после 70 лет, мы стараемся перелом шейки бедра замещать тотальным эндопротезом. Вот, расскажу небольшую историю. Как-то встречаю человека, который тут работал с нами не в журналистской части, а вот в техническом отделе. Я говорю, что это у вас давно не было? Здравствуйте. Он говорит, он, значит, был в поликлинике и попросил его поздравить. Я говорю, с чем? С новым суставом. Я такой, ого, вот оказывается, до чего техника дошла и до чего наука дошла. Вот поподробнее про сустав. Неужто это, ну, как в стоматологии тебе, там, скажем так, вживляют имплант, и у тебя появляется, ну, фактически новый зуб, а тут целый сустав. Это же вообще из области научной фантастики какой-то. Ну да, может быть, конечно, для пациентов, которые с этим не знакомы, для них это чуждо, как-то непонятно. Для нас как бы это все понятно. Замещается, то есть проксимальный отдел бедра, это головка бедренной кости, шейка, да, вот. Замещается несколькими компонентами, то есть существует несколько компонентов эндопротеза. Это чашка, вкладыш полиэтиленовый, сама головка и, соответственно, ножка и шейка. Вот, то есть вот из этих компонентов все понятно. Все понятно. Состоит эндопротез тазобедренного сустава. Ну, если говорить проще, замещаются именно суставные поверхности. Вот, то есть при переломе, да, чтобы не было потом никаких проблем в плане того, чтобы не сращений, да, там ложных суставов не образовалось. То есть у пожилых пациентов ставится эндопротез. Вот. А что касаемо, если заболеваний, да, тазобедренного сустава, то также это все направлено на восстановление функции тазобедренного сустава. Это, во-первых, да, избавление пациента от хронических болей, да, потому что пациенты живут несколько лет с этой болью, они мучаются, они не могут нормально просто жить, им вынуждены постоянно принимать обезболивающие, вот, у них нарушается функция ходьбы, вот, поэтому здесь также происходит замещение именно суставных поверхностей, чтобы при движении пациент не испытывал никаких болевых ощущений и не было ограничений в движении в тазобедренном суставе. Я вот сейчас подумал, профилактические меры существуют, чтобы не доводить до травмы. Вот да. Вы говорите о том, что женщина теряет кальция, да, очень много, прием препарата кальция. Ну, если говорить про переломы шейки бедра, да, это профилактический прием препаратов кальция, да, то есть по назначению врача. Да, только хотел сказать, да, то есть это все через консультацию либо терапевта, вот, либо ревматолога, который занимается уже конкретно остеопорозом.
организм. Вот. Ну и, конечно, там гинекологи тоже должны подключаться, если мы Целый, говорим опять-таки, да, спектр специалистов. если мы говорим о женщинах, да. А если, соответственно, по поводу заболеваний тазобедренного сустава, то профилактические меры направлены на минимизации, да, и торможение процессов артроза. То есть, конечно, вылечить артроз никакими препаратами мы не можем, вот, еще в мире не научились это делать, но затормозить, как-то остановить его, то есть замедлить эти процессы мы можем. То есть это различные внутрисуставные инъекции, вот, чаще всего это препаратов гиалуроновой кислоты, полинуклеотидов, ну и, соответственно, прием также хондропротекторов. Вот о чем сейчас подумал. Вот смотрите, не срастается сустав у человека, и сложная область, не будем повторяться, но вдруг в человека внедряют что-то, да, вот что-то инородное тело. И мы знаем, что, опять же, на примере со стоматологией, да, многие, наверное, гораздо большее количество людей испытали это на себе, имплантацию. И бывают такие моменты, когда организм отвергает имплант. Бывает ли такое вот в вашей области, либо тут все как-то вот более гладко проходит? Ну, значит, смотрите, в нашем центре, слава богу, сколько вот мы прооперировали таких пациентов, пока что не было никаких осложнений. Вот. Ну, а так, конечно, мы пациентов всегда перед оперативным вмешательством всегда предупреждаем, вот, что могут быть, конечно же, осложнения. Вот. Никто от этого не застрахован. Если вдруг они даже случаются, да, там не только у нас, а в других каких-то клиниках, вот, то, соответственно, все это лечится, да, и консультируется с специалистами тех специальностей, которые, соответственно, здесь нужны и задействованы. Вот. Кстати, хотел сейчас спросить у Анатолия Алексеевича. Я, как уже сказал, просят перед обследованием снять все металлическое. А вот если металлическое внутри, можно ли проводить исследование, какую-то, может быть, что-то можно, что-то нельзя? Современные эндопротезы, прочие железяки, прошу прощения, медицинские, они чаще всего не магнитные. Лучше, конечно, уточнить у своего врача лечащего, можно ли вам делать магнитно-резонансную томографию с установленными вам железками. А что касается рентгенографии и компьютерной томографии, максимум, что мы можем получить, это артефакты изображения, которые могут нам немного мешать. Но если мы заранее знаем, что мы увидим их там, мы, скорее всего, решим эту проблему. То есть вы уже будете понимать, что это не патология, что это вот как раз-таки побочный эффект. Там можно просто получить чуть-чуть другие изображения, которые будут иметь меньше артефактов от металла. Понял. А вот металл, кстати, какой используется, интересно? Титан чаще всего. Титан. Ух ты. Я прав? Да, конечно. То есть сейчас в основном мы используем, да, немагнитные все металлы, в основном это титан. Во-первых, он облегченный, то есть он легкий. Вот, во-вторых, он инертный, то есть он никак абсолютно не влияет на организм. Вот, ну и он достаточно прочный, то есть он выдерживает все нагрузки, которые непосредственно очень необходимы. прочный, да. То есть в этом-то и плюс, да, это да, же да. прочность, легкость, да, в этом отношении металл. Раньше его как-то использовали в других целях, а сейчас поняли, что в медицине это тоже незаменимая вещь. Значит, тут основная проблема, чтобы не было никаких реально вот магничащих вещей в организме человека. Да, МРТ это противопоказано. А что может быть, вот интересно? Это как? Скажем так, вряд ли человек, у которого есть магнитная запчасть, вряд ли его замагнитит в аппарат. Но мы на самом деле боимся очень сильного нагрева. То есть человек может получить ожог. И это будет очень серьезный ожог, потому что будет незаметно протекать. А когда уже будет заметно. То есть человек в процессе исследования не почувствует, что он обжегся? Просто что-то тепло. А потом. Понимаю, да, если это нагреется до определенной это же внутри температуры. нагревается. Да. Там рецепторы чуть другие, особенно в костях. То есть, если внутренний ожог, это. Да. О, как. Ничего себе. Но вот если продолжать тему исследований рентгенологических, лучевых и вот прочих, мы сейчас перечислили их все, но интересно, а в консультанте есть ли все это оборудование? Да, в медицинском центре консультант все это оборудование представлено по 2 экземпляра, то есть у нас 2 рентгена для 2 разных корпусов. Тяжелое оборудование – это компьютерная томография, МРТ, размещены в 2 филиалах.
Один по адресу Федора Смирнова, 28, второй по адресу Литейзина, 2. У каждого из этих филиалов свои преимущества, но аппаратуры они схожи. Преимущества они больше транспортные имеют. Почти весь спектр исследований можно произвести в обоих этих филиалов. И самое главное, что у нас есть мультимодальные врачи-рентгенологи, которые работают на месте. Все равно кадры решают. Конечно. Оборудование – это, конечно, все хорошо, но основное все-таки это врач, который, если пациент захочет, получит исчерпывающую информацию как по своему исследованию, так и что еще можно из диагностики получить в данной ситуации. Ну, вот вы сейчас сказали про врачей, про их навыки и, в первую очередь, даже не навыки, а талант. Я думаю, это тоже определенный талант. Вспоминаю замечательный роман «Доктор Живаго» Бориса Пастернака. Вот там как раз-таки Юрий Андреевич Живаго очень славился тем, что мог по определенным симптомам, в общем, по состоянию человека определить, поставить точный диагноз. И это его отличало от других врачей. Вот часто приходилось слышать тоже, что вот какие-то определенные бытовые вещи, если понаблюдать за человеком, например, вот какая сторона кроссовка стесывается при ходьбе, тоже можно понять, что у него в патологии может быть. Это действительно так. То есть вы можете, скажем так, пациента по походке узнать, как в известной песне поется. У нас это доступно меньше, хотя тоже... Я понимаю, что вы не думаете, что клинические врачи выходят врачи на улицу и наблюдают, кто как ходит. Но вот наоборот, предположить по изображениям, как будет выглядеть пациент, как он будет перемещаться, вот это да. То есть вы достраиваете картину по снимку. И иногда в нашей специальности есть такая особенность, человек приходит, вот вы меня помните, честно, не очень, но достаточно открыть изображение, да, я вас помню точно. Это как в анекдоте известном, не буду его сейчас рассказывать. А вот если вам это больше свойственно, расскажите, правда ли это? То есть по походке, может быть, правда? У нас, больше это нам это свойственно, потому что пациент заходит в кабинет, и, в принципе, врач-травматолог, ортопед уже может по походке определить даже диагноз. То есть, возьмем даже то же самое тазобедренный сустав, заболевание коксартроз, то есть деформирующий артроз тазобедренного сустава. При этом заболевание специфичная походка, то есть или по-другому называют утиная походка. То есть понимаю, о чем некоторые пациенты они передвигаются как уточка. Это, естественно, все в кавычках, то есть и наши доктора уже первый взгляд бросают на пациента и могут уже сказать, какой будет диагноз. А дальше, конечно, сбор анамнеза, жалобы, соответственно, клинический осмотр, то есть обязательно пациента мы осматриваем, то есть детально, проводим тесты, какие необходимы, то есть для исследования костно-мышечной системы. И в дальнейшем мы прибегаем уже к помощи Анатолия Алексеевича, чтобы подтвердить свой диагноз и основываться на исследованиях. То есть, и тут еще, наверное, не только по походке, тут, наверное, еще и кисти рук тоже достаточно наглядное для вас изображение. Мы же пациента осматриваем полностью, то есть мы же не можем посмотреть только одну область, то есть мы пациента осматриваем полностью. В кабинете происходит, то есть полный его осмотр. Слушайте, это интересно, как выстроены ваши взаимоотношения, каким образом? Например, что, не то чтобы первично, как это часто бывает? Кому приходит пациент или он звонит по телефону и говорит, я хочу записаться на рентген, либо он сначала говорит, я хочу записаться к врачу-травматологу, ортопеду. И, возможно, после посещения, например, травматолога, он идет к рентгенологу, проводится исследование, рентгенолог говорит, стоп, тебе не к травматологу, тебе надо к другому специалисту. То есть каковы критерии назначения того или иного исследования и поход к тому или иному врачу? Это, наверное, к каждому вопросу. Как у вас это в практике? Давайте я начну, наверное, смотрите, то есть в нашем центре пациенты могут как прийти и сначала к травматологу, ортопеду, также могут и сначала обратиться на рентген. Но наши службы, они очень близко находятся друг к другу и контактируют, можно сказать, каждый пациент – это обязательно рентген, то есть какое-то исследование. То есть без рентгена, можно сказать, мы
не существует. Вот важный Да. момент, что это назначается не для того, чтобы лишние, скажем так, средства заплатить, Да. а это необходимо для врача, Да. чтобы он имел полную подробную Ну, информацию. как я и говорил, да, чтобы мы могли подтвердить свой диагноз, да, Ага. то есть как бы без этого мы не сможем. Если мы, конечно, могли бы просветить человека, да, увидеть его костную систему, да, если Почему там вы не перелом. можете этого Ну, делать? к сожалению, пока Что у еще вас? нет, да, вот. Поэтому здесь постоянное взаимодействие, неважно куда. Смотрите, во-первых, в МЦ-консультант есть большое преимущество. У нас установлена система ПАКС. Это когда все исследования хранятся в одном месте. Неважно, в каком филиале они были сделаны. И любой врач нашего центра может получить к ним доступ. Когда обращался, что есть, Да, какие я снимки? лично очень горжусь нашими травматологами, которые владеют полноценной оценкой всех методов исследования. То есть они обязательно посмотрят, тоже МРТ-исследование, позвонят нам, а мы видим одно и то же. Мгм. Да, все сходится. Вот в таком ключе на взаимодействие. Ну, вот мне кажется, или может я не прав, что во многом ваши профессии, ну, отчасти пересекаются. Можно ли сделать вывод такой, что один может заменить другого? Нет, никак не пересекаются. на самом Хорошо, деле. значит ошибочное Рентгенолог – это впечатление. тот, кто знает всего по чуть-чуть почти по всей медицине. Мгм. Ну да, потому что у вас в профиле не только травмы, у вас Конечно. и люди приходят на, опять-таки, рентген легких, на флюорографию и на другие исследования. В брюшной полости Да, много да. органов. И вот Много, каждый это орган – это слушайте. обычно отдельный специалист. Да, это правда. Если человеку, вот вы сошлись во мнениях, человеку необходимо менять сустав. Вот я все от этого сустава не хочу уходить далеко, потому что это одна из самых насущных проблем, повторюсь. Вот сошлись во мнениях. Как это все происходит? Что нужно делать? Сколько длится операция? Насколько это сложно? Все ли могут это перенести? Вот мне хотелось бы об этом поговорить, потому что по факту, вот когда опять-таки я знакомого встретил, он рассказал о том, что ему поменяли сустав, это уже пожилой человек, и он так бегал быстренько, бодренько, и думаешь, о, хорошо, наверное, это вообще легко сейчас любой сустав заменил, то есть у тебя там титановый, более прочный, более мощный, орехи можно колоть, там, я не знаю, ну, как угодно, это, ну, если без иронии убрать вот эту иронию, правда ли это, ну, как бы, собственно, такая панацея для всех, либо есть нюансы? Ну, в нашем центре как это происходит? То есть пациент попадает на первичный осмотр к врачу, травматологу, ортопеду, и если есть показания для оперативного вмешательства, то он начинает проходить обследование перед эндопротезированием. В нашем центре это обследование... Важно, что это можно сделать непосредственно в центре, все, Да, не надо никуда да, ходить, не бегать надо. по всему городу. Нет, да, то есть это все делается на базе нашего центра. Соответственно, проводится обследование, как я сказал, да, по времени сутки это длится. То есть полный спектр обследования перед оперативным вмешательством. Ну, сейчас все так не буду называть. Самые основные – это, соответственно, анализы, да, то есть общие анализы крови, общие анализы мочи, вот, биохимические анализы крови. На свертываемость. Да, полный, да, на особо опасные инфекции. Дальше, соответственно, пациент проходит исследование по, можно сказать, полностью всему организму и консультируют его специалисты, то есть узкие конкретно, да. Вот, то есть пациент, можно сказать, проходит полное комплексное обследование по наличию каких-то сопутствующих заболеваний или хронических заболеваний. Дальше, соответственно, выдается вердикт или заключение, по-другому, по-нашему это выписной эпикриз, вот, где указаны все его
заболевания, да, то есть какие-то хронические, вот, и на основании этого заключения мы принимаем уже решение, да, то есть пациент годен к операции, может ли он сейчас оперироваться, или ему надо их подлечить, вот, и дальше, соответственно, соперироваться. Вот, если пациент как бы компенсированный, он здоровый, ему не нужно проходить никакие дополнительные обследования, лечения, то пациент госпитализируется к нам в стационар. Также это все на базе одного нашего медицинского центра, ему не надо никуда ездить, никуда ходить. Вот, то есть он ложится в терапевтическое отделение, где у него перед операцией берут минимальный спектр обследования, анализов. Вот, он осматривается анестезиологом. На следующий день, соответственно, его переводят в оперблок, где готовят к оперативному вмешательству. И потом проходит сама операция. Да, Но да, это да. вот, наверное, самый такой ответственный этап, и как проходит это все, сколько это длится, то есть человек наверняка настраивается очень серьезно на подобную процедуру. Да, конечно. Значит, по самой операция длится приблизительно где-то около 1,5 часов. Так быстро, вот. Замена сустава, ничего себе. Да, вот. Ну, опять же, это все в зависимости от сложности индивидуально. То есть в среднем где-то вот такие сроки. Соответственно, после операции пациент находится под наблюдением реаниматолога-анестезиолога вот, в хирургическом отделении. Также после операции на следующий день приходим мы, как лечащие врачи, травматологи, ортопеды, приходят наши инструкторы ЛФК. То есть у нас в центре идет индивидуальное лечение пациента. Да, то есть плюс и восстановление. Да, еще, и восстановление, да. Соответственно, после операции пациент у нас в центре находится около 5 дней еще. Вот, опять же, раз уж начали эту зубную тематику и аналогию проводить, когда устанавливают что-то инородное в полости рта, все равно к этому идет привыкание определенное. Вот тоже к этому импланту сустава тоже, наверное, длительное привыкание. 5 дней это просто вот, чтобы человек хоть как-то освоился, а потом еще, наверное, уходит определенное количество месяцев, возможно, на полноценную реабилитацию и на вы правы. срастание друг с другом. Да. После эндопротезирования, конечно, первый этот острый период мы его наблюдаем в стационаре, да, то есть это стационарное лечение. Дальше пациент отправляется на амбулаторное долечивание к нам в кабинет, то есть и приходит на конкретные уже осмотры. То есть самый острый период, наверное, это вот 2 недели после операции, да, то есть когда мы после 2 недель снимаем швы. Да, то есть вот это время, да, оно острое, чтобы, как вы сказали, имплант, там, он привык к нему, да, то есть, по сути дела, прижился. Дальше идет период реабилитации и мобилизации, то есть пациент ходит на костылях. Вот. Нельзя давать нагрузку, да? Можно наступать на ногу, на оперированную, да, но не полностью, то есть дозированная нагрузка идет, вот, чтобы компоненты эндопротеза, то есть максимально срослись с костью. Вот. И после 3 месяцев с момента операции пациент возвращается к обычной жизни. Потом сходит еще к Анатолию Алексеевичу и сделает снимок. Да, конечно, да. То есть контрольная рентгенограмма у нас обязательно тоже это все назначается. Вот, там 3, 6, 12 месяцев мы контролируем компоненты эндопротеза, как они там прижились, как они стоят, вот, какие есть отклонения, какие есть замечания, да, то есть как я как понимаю, без помощи рентгенологов тут никуда тоже не деться. Тоже, да, то есть как бы, да, как я и сказал, мы постоянно, то есть прибегаем к рентгену. Снимки, необходимо вот эти все моменты. Судя по вашим словам, тут только положительная практика, вы сталкивались только с этим, то есть как таковых откатов не бывает. Точнее, не бывает в природе, но удается этого каким-то образом, благодаря грамотным специалистам, предотвратить. А если, вот вы говорили о том, что есть определенные состояния, которые требуют, пока воздержания от операции, необходимо там привести организм в порядок, если полные противопоказания, вот просто стопроцентное нет по замене, нельзя и все. Бывают такие пациенты, да, приходят, то есть, в основном это сопутствующие заболевания, да, то есть, которые там не одно заболевание, а множество, несколько, вот. А так полное
противопоказания – это, конечно же, психические заболевания. Вот тут тоже нервная система может… Да, то есть здесь мешаться. независимо, то есть возраст пациента, независимо, то есть какие у него, допустим, сопутствующие заболевания, но если у него есть психические заболевания, то здесь, конечно, это прямое противопоказание. Но я думаю, рентгенологи часто встречаются с проявлениями какими-то такого плана, не психических заболеваний, а вот нервных таких вещей. Я в первую очередь по МРТ, когда верхняя часть, голова, шея, да? Часто грушу нажимают люди. Смотрите, да, наши рентген-лаборанты, конечно, творят чудеса. Чаще всего, получается, с перерывами можно делать исследования, без проблем. Но есть возможность сделать исследование под седацией, либо под полным наркозом. Если это необходимо, но у человека выражена клаустрофобия, иногда проще пойти таким путем, получить изображение, человек просто полежит, отдохнет, и все довольны. Да, тут кто-то боится и наркоза тоже. Не, наркоз полный – это одно, когда за человека дышит аппарат, а другое дело – это седация. Это же совсем легкие препараты. Ну, тут лучше расскажет анестезиолог. Собственно говоря, как у нас это и работает. Анестезиолога в студию. То есть, да, для этого, если вы за собой знаете, что у вас с этим проблемы, что вы боитесь аппаратуры, вы можете записаться в медцентр-консультант на прием к анестезиологу, и он вас полностью проконсультирует, как провести исследование. Ну, наверное, бывают такие случаи, когда человек и не подозревает, что у него может такое случиться. Он думает, ерунда какая. Он заходит в кабинет, ложится в аппарат, и проходит полчаса, а обследование, по-моему, около 40-45 минут. Да, смотря какое, от 20 до 45 минут. Вот. И вдруг что-то случается, вдруг на какой-то там минуте… Нет, чаще всего это на первой минуте. Да? Да. Потому что мне проводили подобные исследования, и потом после где-то минут 20 я понимаю, что что-то не то. Вот но я переборол себя, и груша оказалась нетронутой. Ну, кто-то нажимает, мы делаем передышечку, продолжаем. Никаких проблем с этим нет. Вот как. Ну, это хорошо. Хорошо, что есть, можно сделать передышку, потому что почему-то я подумал, и вообще вот слышал часто, даже не в моем случае, в мой случай можно забыть, люди рассказывали, что все, выходит, исследование прекращается, и все как бы на смарку. Человек терпел зря, приходится заново потом делать. Оказывается, можно все-таки прерваться. МРТ-исследование состоит из нескольких последовательностей, которые делаются в определенном порядке, меняются в зависимости от того, что мы хотим получить конкретно в этой анатомической области. Можно всегда переделать последнюю. Проблем нет. Ну, это хорошо. Это, я думаю, сейчас для многих эта информация как такой мед прозвучала. Про опять импланты хочу поговорить, потому что это действительно какая-то, наверное, новая появляется эра у нас уже, наверное, наступила в медицине, когда уже человек уже не совсем человек, он уже с элементами, уже и робототехники какой-то, у кого вот есть определенные протезы, когда конечности там уже какая-то сложная электроника, но мы сейчас не об этом. Вот помимо суставов, о которых мы говорили, тазобедренных суставов, есть ли еще какие-то суставы, которые можно менять? Или, может быть, просто нецелесообразно, например, там, менять локтевой сустав, потому что, зачем? Да? Есть ли еще, какая-то область, где применяется имплантация суставов? Да, конечно. Вот в нашем центре меняются тазобедренные и коленные суставы. Вот. Локтевой сустав частично, но это, наверное, самые ходовые. Так, во всем мире… Как запчасти для машин звучит, извините. Во всем мире и у нас в России, можно сказать, меняется каждый сустав. То есть, да, но опять же, это все по показаниям, то есть по строгим, да, и, соответственно, это необходимая квалификация специалиста, то есть оборудование, да. Самое распространенное это в России, во всем мире, это тазобедренные коленные суставы. И, наверное, самые сложные. Да? Да нет, я бы не сказал. Удивляюсь, вот представьте, 1,5 часа, я, во-первых, удивился, что это так мало по времени длится, потому что,
что чувствует человек, незнакомый с этими процедурами и вообще не представляющий работу врача? То есть это взять надо, вытащить сустав старый, заменить, поставить новый, все это зашить, сшить, все это вот как бы смазать, скажем так. Ну, для вас, да, как бы, ну, просто технология настолько отработана, вот, что это просто, можно сказать, ну, закрытыми глазами делается, да, поэтому тут никаких... Ну, лучше с открытыми. Да, ну, конечно, да. Вот, то есть технология уже давно известна, отработана, и в нашем центре доктора, квалифицированные специалисты, они уже, ну, я не скажу, наверное, сколько по количеству этих операций сделали, но очень много. Это уже давно бросили считать. Да, уже и считать, да, бессмысленно, Да. уже со счета можно сбиться. Я так представляю, шкафчик с суставами висят, там подошел, выбрал понравившийся человек. А вот если серьезно, раз уж у нас тоже такая техническая теперь аналогия пошла, есть ли какой-то срок годности, я не знаю, гарантийный период, во-первых, и срок эксплуатации, конечно. потому что у всего есть. К сожалению, да, у каждой вещи, да, у каждого механизма, потому что это механизм на самом деле, вот есть свой срок службы. В среднем тазобедренный сустав служит где-то около 20 лет, плюс-минус. А если человеку в пожилом возрасте его установили, потому что, скорее всего, там в основном показания для замены сустава, да? Ну да. Достаточно больше, да, хватит. Да. Но опять же, здесь мы не привязываемся. Как пользоваться, да? Ну да, опять же, я говорю, мы здесь не привязываемся конкретно, да, то есть вот этой цифре, да, вот все люди разные, и активность у пациентов разная, да, и, соответственно, некоторые пациенты приходят к нам после эндопротезирования, уже 30 лет прошло, они ходят с протезами, и все замечательно. И никаких... это уже так давно делают, даже 30 лет назад. Да, то есть есть и такие, да. Вот про ограничения. Есть ли какие-то ограничения? Либо человек, если он увлекается бегом, после реабилитационного периода он может спокойно заниматься любимым делом? Ограничения существуют только в раннем послеоперационном периоде. Ну, то есть вот в периоде, Да. Потом, соответственно, пациент возвращается к обычной жизни, не испытывая никаких абсолютно ограничений. Хорошо. Вот это тоже, наверное, то есть очень и занятия информация. спортом можно, то есть абсолютно любые нагрузки, то есть все это можно. Про импортозамещение, так вот если говорить, у нас делают эти протезы, либо это все импортные детали, запчасти? Ну, вообще, конечно же, существуют, да, и наши российские эндопротезы, да, и китайские сейчас очень известны, да, то есть и широко внедряются к нам. Ну, в нашем центре в основном мы используем это зарубежные, да, эндопротезы фирмы США и Германии. То есть, как бы у нас... Но сейчас они есть на рынке, их можно приобрести. Да, в нашем центре пока, я надеюсь, они будут, и все будет пока нормально. Да, мы пока используем именно их. Вот напоследок остается у нас буквально 2 минутки. Мне бы хотелось поговорить вообще про развитие медицины и про то, как врачи успевают охватывать новые знания. Ведь выходит специалист после вуза, и на момент его обучения была определенная аппаратура, ну, например, даже 30 лет назад. Потом проходит эти сами 30 лет, появляется огромное количество новшеств, нововведений, и где, собственно, учат обучаться с такой техникой, ну, наверное, в первую очередь тут Анатолию Алексеевичу вопрос, то есть, наверное, постоянное повышение квалификации, изучение нового оборудования, да? Изначально любой врач вынужден проходить обучение, его не спрашивают. В современном мире хорошо, без вариантов, хоть сюда не пожелать. А так, то сам, ну, если ничего не делать, не интересоваться, то, естественно, будет сложно догонять. А если это происходит постепенно и в процессе, это происходит само собой. Ну, тут, я думаю, если ничего не делать, и такой специалист в медицинском учреждении нужен не будет. Мы таких не знаем. Да, и слава богу, слава богу. Ну, а человек остается, как правило, прежним, да, то есть без каких-то серьезных в анатомии вещей не происходит, поэтому необходимо знать анатомию тела, как все устроено. Там мало что изменилось. Да, поэтому тут, наверное, Николаю Олеговичу проще, меньше нужно повышать свои Нет, на самом деле наши доктора
доктора в нашем центре проходят постоянное обучение, повышению квалификации, то есть на разных базах, и у нас в городе, и в Москве, и в Питере, и за границу наши доктора ездят, то есть повышают квалификации. То есть это для нас обычная жизнь. Это и есть жизнь врача. Да. То есть мы постоянно учимся, я думаю, каждый врач об этом знает. Любой специалист в любой области должен постоянно обучаться, совершенствоваться. Вот, наверное, все, что мы успеем сегодня рассказать вам. И напомню, что гостями нашей программы были специалисты медицинского центра «Консультант», врач-травматолог, ортопед медицинского центра Николай Олегович Горохов и заведующий отделением лучевой диагностики, врач-рентгенолог высшей квалификационной категории, врач ультразвуковой диагностики Анатолий Алексеевич Степанов. Спасибо вам большое. До новых встреч, успешных вам операций и всего самого хорошего. Спасибо.